наши любимые зрители, слушатели, наши любимые, верные и совершенно удивительные, потому что вы приходите и вы даете нам возможность почувствовать себя нужными, необходимыми. У нас сегодня необычный вечер. Правда, он уже у нас состоялся в свое время. Тем не менее, это замечательное сочетание поэзии и музыки. И такой формат предложил наш давний друг, наш удивительный знаток музыки и поэзии, и литературы. Вообще человек необычайно многогранный. Это замечательный наш академик Игорь Владимирович Жириленко, как он сейчас почетный ректор нашего ПГТУ. Вот именно он предложил в таком формате проводить вечера, где сливались бы гениальная поэзия и гениальная музыка. И сегодня у нас такой литературно-музыкальный вечер, в котором связаны поэзия Марины Цветаевой и гениальная музыка русских композиторов. Но это замечательное сочетание, потому что поэзия и музыка очень родственны между собой. И здесь в поэзии, например, не столько важны рифмы, связь слов, сколько внутренний мир, который заставляет поэта создать вот именно такое сочетание, именно такую поэзию. И здесь самое главное – это то, что за фасадом – это внутренний, глубинный и очень глубокий смысл вообще бытия. А поскольку поэт откликается на все, что его волнует, на все, что его задевает, поэтому поэзия чаще всего воспринимается как открытие мира. Мы так не можем выразить словами, а поэт может. И нас это всегда глубоко трогает. А композиторы, действуя при помощи музыкальных образов, умеют все то же самое, но воплотить иными средствами. И точно так же, как поэзия воздействует на наш внутренний мир. Поэтому все, что сегодня прозвучит и в словах, и в музыке, это все должно отразиться на нас с вами, и мы с вами погрузимся в мир совершенно особенный, далекий от всяких житейских проблем, забот. Нам сегодня предстоит погрузиться в мир духовности и красоты. Красоты гениальной, неслыханной, прекрасной. Согласно содержанию поэзии Марины Цветаевой, сегодня прозвучит музыка, в которой вы услышите знакомые, конечно, образы, потому что она у нас звучала, но сегодня она звучит по-иному, потому что она связана с миром большого художника, гениальной поэтессы. Я назову вам все произведения, которые прозвучат, и вы поймете, что здесь масса самых разнообразных эмоций, чувств, настроений. Чайковский струнный квартет, вступление, торжественный хорал, светлый и жизнеутверждающий. Рахманинова романс – это музыка взволнованная, суровая, это объяснение любви, но, скорее всего, любви несчастливой. А затем Чайковского – тема любви из оркестрового вступления к опере «Пиковая дама». Это изумительное вообще воплощение ожидание любви и такое страстное, такое яркое, такое светлое признание в любви. А затем прозвучит Аренского «Фантазия на темы баллад Рябинина». Это
обращение Оленского к седой старине, к какому-то древнему, необычайно далекому от нас, но тем не менее необычайно яркому представлению о древнем внутреннем мире наших предков, и это звучит величественно, это звучит необыкновенно убедительно. И в наше время мы слышим, что это музыка старины, но она звучит современно, красочно, ярко и жизнеутверждающе. Оренского «Фантазия» написана для фортепиано с оркестром. И исполнительница сегодня у нас ученица 8 класса музыкальной школы номер 2 Сабакарь Дарья. Затем прозвучат две пьесы Георгия Свиридова из музыки пьесы по Пушкину «Метель». Это «Зимняя дорога». Замечательный пример такой русской музыки, в которой ширь природы, необыкновенная какая-то зимний пейзаж, пустынный, и в то же время ощущается вот быстрое движение, торопливое движение по этой зимней дороге туда, туда, вдаль. И эта даль неохватна. И это чувствуется в музыке. И, наконец, венчание – это томительное ожидание замечательного, казалось бы, обряда, венчания, и в то же время волнение, и в то же время трепет, и в то же время катастрофа. И она ощущается здесь, в трагических звуках. Ну и теперь мне остается представить вам, конечно же, исполнителей всего этого богатства, и поэтического, и музыкального. Музыкальное богатство представляет наш Мариупольский камерный оркестр «Ренессанс» под управлением дирижера, заслуженного деятеля искусств Украины Василия Клечка. А поэзию Цветаевой воплощает народная артистка Украины, наш очень хороший друг нашего оркестра. Она у нас и, можно сказать, считается артисткой оркестра «Ренессанс». Заслуженная народная артистка Украины Светлана Отчинашенко. И остается мне только пожелать вам отрешиться сейчас от всех житейских мыслей и проблем. Давайте побудем в мире высокого искусства, поэтического и музыкального. Счастливого вам вечера!
красною кистью рябина зажглась. Падали листья, я родилась. Спорили сотни колоколов. День был субботний, Иоанн Богослов. Мне и до ныне хочется грызть жаркой рябины горькую кисть. Какой-нибудь предок мой был скрипач, наездник и вор при этом. Не потому ли мой нрав бродяч и волосы пахнут ветром? Не он ли смуглый крадет с арбы рукой моей абрикосы? Виновник страстной моей судьбы, курчавый и горбоносый. Дивясь на пахаря за сахой, вертел между губ шиповник. Плохой товарищ он был, лихой и ласковый был любовник. Любитель трубки, луны и бус, и всех молодых соседок. Еще мне думается, что трус был мой желтоглазый предок, что душу черту продав за грош, он полночь не шел кладбищем. Еще мне думается, что нож носил он за голенищем, и не однажды из-за угла он прыгал, как кошка гид. И почему-то я поняла, что он не играл на скрипке. И было все ему нипочем, как снег прошлогодний летом. Таким мой предок был скрипачом. Я стала таким поэтом. Продолговатый и твердый овал черного платья раструбы. Юная бабушка, кто целовал ваши надменные губы? Руки, которые в залах дворца вальсы Шопена играли, по сторонам ледяного лица локоны в виде спирали, темный, прямой, взыскательный взгляд, взгляд к обороне готовый. Юные женщины так не глядят. Юная бабушка, кто вы? Сколько возможностей вы унесли, и невозможностей сколько в ненасытимую прорву земли? Двадцатилетняя полька. День был невинен, и ветер был свеж, темные звезды погасли. Бабушка, этот жестокий мятеж в сердце моем не от вас. Заря пылала, догорая, солдатики шагали в ряд. Мне мать сказала, умирая: надень мальчишеский наряд. Вся наша белая дорога у них, мальчоночков, в горсти. Девчонки самой легконогой все ж дальше сердца не уйти. Мать думала, солдаты пели, и все, пока не умерла, подрагивал конец постели. Она танцовщицей была. И если сердце, разрываясь, без лекаря снимает швы, знай, что от сердца голова есть. И есть топор от головы. Два солнца стынут. О, Господи, пощади. Одно на небе,
другое в моей груди. Как эти солнца, прощу ли себе сама, как эти солнца сводили меня с ума. И оба стынут, не больно от их лучей. И то остынет первым, что горячей. Настанет день печальный, говорят, отцарствуют, отплачут, отгорят, остужены чужими пятаками мои глаза, подвижные, как пламя. И двойника нащупавший двойник сквозь легкое лицо проступит лик. О, наконец, тебя я удостоюсь благообразия, прекрасный пояс. А издали завижу ли и вас, потянется, растерянно крестясь, паломничество по дорожке черной к моей руке, которой не отдерну, к моей руке, с которой снят запрет, к моей руке, которой больше нет. На ваши поцелуи, о живые, я ничего не возражу впервые. Меня окутал с головы до пят благообразия прекрасный плат. Ничто уже меня не вгонит в краску. Святая у меня сегодня Пасха. По улицам оставленной Москвы поеду я, и побредете вы, и ни один дорогою отстанет. И первый ком на крышку гроба грянет, и, наконец-то, будет разрешен себелюбивый одинокий сон. И ничего не надобно отныне новоприставленной боярине Марине. Thank you.
потому что скоро уйду от всех. Я все раздумываю, кому достанется волчий мех, кому изнеживающий плед и тонкая трость с борзой, кому серебряный мой браслет, усыпанный бирюзой, и все записки, и все цветы, которых хранить не умочь. Последняя рифма моя, и ты, последняя моя ночь. Мальчиком бегущим резво я предстала вам. Вы посмеивались трезво злым моим словам. Шалость, жизнь мне, имя шалость. Смейся, кто не глуп. И не видели усталость побледневших губ. Вас притягивали луны двух огромных глаз. Слишком розовой и юной я была для вас. Тающая, легче снега, я была как сталь. Мячик, прыгнувший с разбега прямо на рояль. Скрип песка под зубом и листали по стеклу. Только вы не уловили грозную стрелу нежных слов моих и резкость гнева на показ, каменную безнадежность всех моих проказ. Цыганская страсть разлуки, чуть встретишь, уж рвешься прочь. Я лоб уронила в руки и думаю, глядя в ночь, никто в наших письмах, роясь, не понял до глубины, как мы вероломны, то есть, как сами себе верны. Проста моя осанка, нищ мой домашний кров, ведь я островитянка с далеких островов. Живу, никто не нужен, взошел, ночей не сплю. Согреть чужому ужин, жилье свое спалю. Взглянул, так и знакомый, взошел, так и живи. Просты наши законы, написанные в крови. Луну заманим с неба в ладонь, коли мила. Ну, а ушел, как не был. И я, как не была. Гляжу на след ножовый. Успеет ли зажить до первого чужого, который скажет вы, сколь забывчивы, столь незабвенны. Ах, вы похожи на улыбку вашу. Сказать еще злодого утра краш. Сказать еще один во всей вселенной, самой любви молодой военнопленной, рукой Челлини ваянная чаша. Друг, разрешите мне на лад старинный сказать любовь нежнейшую на свете. Я вас люблю. В камине воет ветер, облокотясь, уставясь в жар каминный. Я вас люблю. Моя любовь невинна. Я говорю, как маленькие дети. Друг, все пройдет. Виски в ладонях сжаты, жизнь разожмет.
молодой военнопленный, любовь отпустит вас. Но вдохновенный всем пророкочет голос мой крылатый о том, что жили на земле когда-то вы. Сколь забывчивы, столь незабвенны. Ты, меня любивший фальшью истины и правдой лжи, ты, меня любивший дальше некуда, за рубежи, ты, меня любивший дольше времени, десницы взмах, ты меня не любишь больше. Истина в пяти словах. Вчера еще глаза глядел, а нынче все косится в стороны. Вчера еще до птиц сидел, все жаворонки нынче вороны. Я глупая, а ты умен, живой, а я остолбенелая. О, вопли женщин всех времен, мой милый, что тебе я сделала? Увозят милых корабли, уводит их дорога белая, и стон стоит вдоль всей земли. Мой милый, что тебе я сделала? Вчера еще в ногах лежал, равнял с китайской державою, враз обе рученьки разжал. Жизнь выпала копейкой ржавой. Дедоубийцей на суду стою, не милая, не смелая. Я и в аду тебе скажу, мой милый, что тебе я сделала? Спрошу я стул, спрошу кровать. За что? За что терплю и бедствую? А целовал колесовать другую. Целовать ответствуют. Жить приучил в самом огне, сам бросил в степь заледенелую. Вот что ты, милый, сделал мне. Мой милый, что тебе я сделала? Все ведаю, не прикословь. В нем вновь зрячая уж не любовница. Где отступается любовь, там подступает смерть, садовница. Само, что дерево трясти, в срок яблоко спадает спелое. За все меня прости, мой милый. Что тебе я сделала? Осыпались листья над вашей могилой и пахнет зимой. Послушайте, мертвый, послушайте, милый, вы все-таки мой, смеетесь. В блаженной крылатке дорожной луна высока. Мой так несомненно и так непреложно, как эта рука. Опять с узелком подойду утром рано к больничным дверям. Вы просто уехали в жаркие эстрады к далеким морям. Я вас целовала, я вам колдовала, смеюсь над загробной тьмой. Я смерти не верю, я жду вас с вокзала домой. Пусть листья осыпались, смыты и стерты на траурных лентах слова, но если для целого мира вы мертвы, я тоже мертва. Я вижу, я чувствую, чую вас всюду, что ленты от ваших венков
Я вас не забыла и вас не забуду во веки веков. Таких обещаний я знаю бесцельность, я знаю тщету. Письмо в бесконечность, письмо в беспредельность, письмо в пустоту. Было дружбой, стало службой. Бог с тобою, брат мой волк, подыхает наша дружба. Я тебе не дар, а долг. Заедай верстую версту, отсылай версту к версте, перегладила по шерстке, стосковался по тоске. Не взвожу тебя в злодеи, не твоя вина, мой грех. Ненасытностью своею перекармливаю всех. Чем на вас с кремнем огнивом в лес ходить, как Бог судил, к одному бабье ревниво, лишь бы лап не остудил. Удержать перстом не двину, перст не шест, а лес велик. Уноси свои седины, Бог с тобою, брат мой клык. Прощевай, седая шкура, и во сне не вспомину. Новая найдется дура верить в волчью седину. Богов не те уже щедроты, на берегах не той уже реки. В широкие закатные ворота Венерины летите, голубки. Я ж на песках похолодевших лежа в день отойду, в котором нет числа. Как змей на старую взирает кожу, я молодость свою переросла. Молодость моя, моя чужая молодость, мой сапожок непарный, воспаленные глаза сужая, так листок срывают календарь. Ничего из всей твоей добычи не взяла задумчивая муза. Молодость моя, назад не кличу, ты была мне не ношей и обузой,
Ты в ночи начесывала гребнем, ты в ночи оттачивала стрелы, щедростью твоей давясь, как щебнем, за чужие я грехи терпела. Скипетр тебе вернув до сроку, что уже душе до явствия брашно. Молодость моя, моя морока, молодость, мой лоскуток кумашный. Скоро уж из ласточек в колдуньи, молодость, простимся накануне, постоим с тобою на ветру, смуглая моя, утешь сестру. Полыхни малиновой юбкой, молодость моя, моя голубка смуглая, разор моей души, молодость моя, утешь, спляши, полосни лазоревою шалью, шалая моя, пошалевали досыта с тобой. Спляши, ошпарь, золотце мое прощай, янтарь. Неспроста руки твои касаюсь, как с любовником с тобой прощаюсь. Вырванная из грудных глубин, молодость моя, иди к другим. Я знаю правду, все прежние правды прочь. Не надо людям с людьми на земле бороться. Смотрите, вечер, смотрите, уж скоро ночь. О чем поэты, любовники, полководцы? Уж ветер стелется, уже трава в росе, уж скоро звездное в небе застынет вьюга, и под землею скоро уснем мы все, кто на земле не давали уснуть друг другу. Каждый стих дитя любви, нищий, незаконно рожденный, первенец у колеи, на поклон ветрам положенный, сердцу ад и алтарь, сердцу рай и позор. Кто отец? Может, царь, может, царь, может, вор. Стихи растут, как звезды и как розы, как красота, ненужная в семье. А на венцы и на апофеозы один ответ – откуда мне сие? Мы спим, и вдруг сквозь каменные плиты небесный гость в четыре лепестка. О, мир, пойми, певцом во сне открытый закон звезды и формула цветка. Руки, которые не нужны милому, служат миру, доблестным званием мирской жены нас венчала лира. Много незваных на царский пир, надо им спеть на ужин. Милый не вечен, но вечен мир, небо напрасно служен. Золото моих волос тихо переходит в седость. Не жалейте, все сбылось, все в душе слилось и спелось, спелось, как вся даль слилась в
стонущей трубе окраины. Господи, душа сбылась, умысел твой самый тайный. Знаю, умру на заре, на которой из двух, вместе с которой из двух, не решить по заказу. Ах, если б можно, чтоб дважды мой факел потух, чтоб на вечерней заре и на утренней сразу. Пляшущим шагом прошла по земле небо дочь, с полным передником роз, ни ростка не наруша, знаю, умру на заре. Ястребиную ночь Бог не пошлет по мою лебединую душу. Нежной рукой отведя нецелованный крест, в щедрое небо рванусь за последним приветом, прорезь зари и ответной улыбки прорез. Я и в предсмертной икоте останусь поэтом.
высокого стройного храма ты вышла на диск площадей. Свобода, прекрасная дама маркизов и русских князей. Свершается страшная спевка, а бедня еще впереди. Свобода, гулящая девка на шалой солдатской груди. Если душа родилась крылатой, что ей хоромы, что ей хаты, что Чингисхан ей, что орда, два на миру у меня врага, два близнеца, неразрывно слитых, голод голодных и сытость сытых. И засим, упредив заранее, что меж мной и тобою мили, что себя причисляю рвани, что честно мое место в мире, под колесами всех излишеств стол, уродов, коллег горбатых, и засим с колокольной крыши заявляю, люблю богатых. За их корень гнилой и шаткий, с колыбели растящий ран, за растерянную повадку из кармана и вновь к карману, за тишайшую просьбу уст их, исполняемую как окрик, и за то, что их в рай не пустят, и за то, что в глаза не смотрят, за их тайны всегда сноручным, за их страсти всегда с посыльным, за навязанные им ночи и целуют, и пьют насильно, и за то, что в учетах, скуках, по золотах, зевотах, ватах, вот меня наглеца не купят, подтверждаю, люблю богатых. А еще, несмотря на питость, сытость, бритость, моргну и трачу, за какую-то вдруг побитость, за какой-то их взгляд собачий, извиняющийся. Не стержень ли к нулям, не шалят ли гири, и зато меж всех отверженств нет такого сиротства в мире. Есть такая смешная басня, как верблюды в иглу пролезли. За их взгляд изумленный насмерть, извиняющийся в болезни, как в банкротстве, судил бы, рад бы, да, за тихое суст зажатых пока ратом считал, я брат был, присягаю, люблю богатых. Квиты, вами я объедена, мною живописаны. Вас положат на обеденный, а меня на письменный. От того, что йота счастлива, явственных не ведала, от того, что слишком часто вы, долго вы обедали. Всяк на выбранном заранее много до рождения месте своего деяния, своего родения. Вы с отрыжками, я с книжками, с трюфелем, я с грифелем, вы с оливками, я с рипами, с пикулем, я с дактилем. В головах свечами смертными спаржа толстоногая, полосатая десертная скатерть вам дорогой. Табачку пыхнем гаванского слева вам и справа вам, полотняная голландская скатерть вам до савана. А чтоб скатертью не тратиться, в яму место низкое вытряхнут вас всех со скатерти, с крошками, с огрызками, как луном-то вместо голубя порох душа при вскрытии. А меня положат голую, два крыла прикрытия.
тише хвала. Дверью не хлопать, слава, стола угол и локоть, сутолочь стоп, сердце уймись, локоть и лоб, локоть и мысли, юность любить, старость погреться, некогда быть, некуда деться, хоть бы закут, только без прочих, краны текут, стулья грохочут, рты говорят, кашей во рту благодарят за красоту. Знали бы вы, ближний и дальний, как головы собственной жаль мне, Бога в орде, степь, каземат, рай — это где, не говорят. Любочник, скот, лавочник, частность. Богом мне тот будет, кто даст мне. Не времени, дни сочтены, для тишины четыре стены. Из лепрозория, лжи и зла, я тебя вызвала и взяла в зори. Из мертвого сна надгробий в руки, вот в эти ладони обе раковинные, расти, будь тих, жемчугом станешь в ладонях сих. О, не оплатят ни шейх, ни шах тайную радость и тайный страх раковины. Никаких красавиц, спесь, сокровений твоих касаясь, так не присвоят тебя, как тот раковинный колыбельный свод рук не присваивающих. Спи, тайная радость моей тоски, спи, обнимая моря и землю, раковиную тебя объемлю, слева и справа, и лбом, и дном, раковинный колыбельный дом. Дням не уступит тебя душа, каждую муку туша, глуша, сглаживая, как ладонью свежей скрытые громы, студя и нежа, нежа и множа. О, чай, о, зрей, жемчугом выйдешь из бездны сей. Выйдешь по первому слову, будь, выстрадавшая, раздастся грудь раковинная. О, настежь створы, матери, каждая пытка в пору, в меру, лишь ты бы, расторгнув плен, целое море хлебнул взамен. Thank you.
Беды и блажи на сердце. Ты ж в погодке дождей и бед, то, что Гомер в гекзаметре. Дай мне руку на весь тот свет. Здесь мои обе заняты. Тоска по родине давно разоблаченная морока. Мне совершенно все равно, где совершенно одинокой быть, по каким камням домой брести с кошелкою базарной в дом и не знающий, что мой, как госпиталь или казарма. Мне все равно, каких среди лиц ощетиниваться пленным львом, из какой людской среды быть вытесненной непременно в себя в единоличие чувств, камчатским медведем без льдины, где не ужиться и не чусь, где унижаться мне едино. Не обольщусь языком родным, его призывом млечным, не безразлично на каком, непонимаемой быть встречным читателем, газетных тон глотателем, доильцем сплетен, 20-го столетия он, а я до всякого столетия. Остолбеневши, как бревно, оставшиеся от аллеи, мне все равны, мне все равно. И, может быть, всего равнее, роднее бывшее всего. Все признаки с меня, все меты, все даты, как рукой сняло. Душа, родившаяся где-то. Так край меня не уберег мой, что и самый зоркий сыщик вдоль всей души, всей поперек родимого пятна не сыщет. Всяк дом мне чужд, всяк храм мне пуст, и все равно, и все едино. Если по дороге куст встает, особенно рябина. Когда обидой обпилась душа разгневанная, когда семижды зареклась сражаться с демонами, не с теми ливнями огней, в бездну не схлестнутыми, с земными низостями дней, с людскими косностями. Деревья, к вам иду спастись от рева рыночного, вашими вымахами ввысь,
как сердце выдышано. Дух богоборческий в бои, всем корнем шествующий, ивы провидицы мои, березы девственницы, вяз яростный Абессалом, на пытке вздыбленная сосна, ты уст моих псалом, горечь рябиновая к вам, в живоплещущую ртуть листвы, пусть рушащийся, впервые руки распахнуть, забросить рукописи зеленых отцветов в раи, как в руки плещущие простоволосые мои, мои трепещущие. Пригвождена к позорному столбу славянской совести старинной, змеёю в сердце и клеймом на лбу, я утверждаю, что невинна. Я утверждаю, что во мне покой причастницы перед причастием. И не моя вина, что я с рукой по площадям стою за счастьем. Пересмотрите все мое добро, скажите, или я ослепла, где золото мое, где серебро? В моей ладони горстка пепла, и это все, что лестью и мольбой я выпросила у счастливых. И это все, что я возьму с собой в край целований молчаливых. Вскрыла жилы неостановимо, невосстановимо хлещет жизнь. Подставляйте миски и тарелки. Каждая тарелка будет мелкой, низкоплоской, через край и мимо в землю черную питать тростник. Невозвратно, неостановимо, невосстановимо хлещет стих. О, слезы на глазах, плач гнева и любви, о, Чехия в слезах, Испания в крови, о, черная гора, закрывшая весь свет, пора, пора, пора Творцу вернуть билет. Отказываюсь быть с волками площадей, отказываюсь быть с акулами равнин, отказываюсь плыть вниз по течению спин. Не надо мне ни дыр ушных, ни вещих глаз. На твой безумный мир один ответ — отказ. Пора. Для этого огня стара, любовь старей меня, 50 январей гора, любовь еще старей, стара, как мир, стара, как змей, старей ливонских якорей, всех привиденских кораблей, старей камней, старей морей. Но боль, которая в груди, старей любви, старей любви. Веселись, душа, пей и ешь, она станет срок, положите меня промеж четырех дорог. Там, где в вополе в густом воронье да волк, становись надо мной крестом, раздорожный столб. Не чуралась я в ночи окаянных мест, высоко надо мной торчи безымянный крест.
Ни один из вас, други мной, был и сыт, и пьян. С головой у меня укрой полевой бурьян. Не запаливайте свечу по церковной мгле. Вечной памяти не хочу на родной земле. Не штык, так клык, так сугроб, так шквал. В бессмертие что час, то поезд. Пришла и знала одно — вокзал. Раскладываться не стоит. На всех, на все равнодушным глаз, которым конец и склонность. О, как естественно в третий класс. Из душности дамских комнат, где от котлет разогретых щек остывших, нельзя ли дальше душа, хотя бы фонарный сток от этой фатальной фальши, папильоток, пеленок, чипсов каленых, щипцов паленых, волос паленых, чипсов, клеенок, одеколонов, семейных, швейных, счастий, гляйвенек, взятный копейник, сушек, подушек, матрон, нянь, душности, вон, бани. Не хочу в этом коробе женских тел ждать смертного часа. Я хочу, чтобы поезд и пил, и пел. Смерть тоже вне класса. В удаль, в одурю, в гармошку, в надсад, в щиту. Эти нехристи льнут же, чтоб какой-нибудь странник на тем свету, не дождавшись, скажу лучше. Площадка и шпалы, и крайний куст в руке. Отпускаю, поздно держаться, от стольких уст устала. Гляжу на звезды. Так через радугу всех планет пропавших. Считал-то кто их? Смотрю и вижу одно — конец. Раскаиваться не стоит. Уж сколько их упало в эту бездну, разверстую вдали. Настанет день, когда и я исчезну с поверхности земли. Застынет все, что пело и боролось, сияло и рвалось, и зелень глаз моих, и нежный голос, и золото ворос, и будет жизнь с ее насущным хлебом, с забывчивостью дня, и будет все, как будто бы под небом и не было меня. Изменчивой, как дети, в каждой мине, и так недолго злой, любивший час, когда дрова в камине становятся золой, виолончели, кавалькады в чаще, и колокол в селе меня, такой живой и настоящий, на ласковой земле. К вам всем! Что мне, ни в чем не знавшей меры чужие и свои? Я обращаюсь с требованием веры и просьбой о любви. И день, и ночь, и письменно, и устно, за правду да и нет. За то, что мне так часто слишком грустно, и только 20 лет. За то, что мне прямая неизбежность прощения обид, за всю мою безудержную нежность и слишком гордый вид, за быстроту стремительных событий, за правду, за игру. Послушайте, еще меня любите,
за то, что я умру. Моим стихам, написанным так рано, что и не знала я, что я поэт, сорвавшимся, как брызги из фонтана, как искры из ракет, ворвавшимся, как маленькие черти, в святилище, где сон и фимиам, моим стихам о юности и смерти, нечитанным стихам, разбросанным в пыли по магазинам, где их никто не брал и не берет, моим стихам, как драгоценным вином, настанет свой черед. Виктор Мазакович, Людмила Санкт-Ступова. Да. Дарья Собакая. Ее преподаватель Виктор Мазакович. Музыкальный камерный оркестр «Титаник».
Вот на вот этой высокой ноте, на вот этом синтезе высокопрофессиональной, высокодуховного поэтического слова и музыки сегодняшний вечер у нас пошел концерт. Что, спасибо большое, Сережка Ивановна.